Это наша собачка Дженнифер. Выходи! Сейчас накажем. Дженнифер на крыше любит танцевать. Дженнифер лежать, Дженнифер стоять. Дженнифер прыжок. Дженнифер собачка наша. Любит она на крыше танцевать. Ать. Дженнифер ко мне, Дженнифер туда. Дженнифер косточку лови. Эй. Дженнифер на крыше любит танцевать. Дженнифер ко мне, Дженнифер лежать, разные команды выполнять. Дженнифер любит разные команды выполнять. Наша собачка умная, любит она танцевать. Она любит рисовать. Все, кроме одного. Кроме ничего. Лежать, прыгать, команды выполнять. Лежать, прыгать, команды выполнять. Посмотрите на этого Дженнифера, сразу увидите класс. Наш Дженнифер любит гулять. Наш Дженнифер гавкать тоже. Посмотрите, на кого он гавкает. Там ховается гусятина. На нее он гавкает. Он у нас белый, бов пух. И черный, бов нафта. Посмотрим, на кого он любит гавкать. А вот кто у нас стоит. Вот гусятина. Он и любит на нее гавкать. Гусятина. Она любит летать. Всегда крылья расправляет. Это у нас гусак. А там гусочки две еще. Ну давай, уходи. Ну давай, уходи. Вот собака Джек наша уже закричала, потому что она любит кричать, гавкать, то есть на гусятину. Гусятина. Вот какой у них голос. Гусятина. Умная. А вот и гусочка. Извините за